Вставай, пожалуйста, малыш. Шли к врачу на полчаса раньше. Детская площадка. Отдыхаем, загораем. Самое ужасное, что здесь, блин, как кули лежат, понимаете? Кучка. Пипец. Шпильплац называется. Давай, вставай. Пришли с Лойкой к врачу. Затем ждем, пока врач придет. Вот так вот выглядит кабинет. Это не страна, где как бы педиатрии, да, постоянный прием, а это страна именно клиники, где больных деток проверяют. Ну и что-то экстренное, как скорая помощь. Сходили с Лойсом к врачу с его храпом. Врач сказал, что это просто легкая простуда. Ну, как бы, вот, провисал на визин. Ну, потому что я боялась еще, что мы завтра лететь нам. Сейчас, секунду, полез ребенок у меня. Завтра лететь нам. В самолетах, когда насморк, это просто ад. Ну, и я сама какие-то сосуды сужающие, самолечением заниматься с ребенком не особо хотела. Еще я боялась, мало ли он себе что-то засунула. Я этого не вижу, я хоть с фонариком рассматривала и так, и так. Но ничего не находила. И, в принципе, ни соплей, ничего у него нету. Единственное, вот ночью он, особенно вчерашнюю ночь и в субботу, Зайка, шлепнешься так. Подожди, помогу тебе. В общем, да. Боялась, что на ушки будет давить, что ему будет больно, тяжело. Сосудосужающая — это такая история, от которой взрослые-то подсаживаются. Уж маленьким детям капают лишний раз. Ой, не очень хотелось. Зайка, туда нельзя. Там, видишь, частная территория уже. Можешь посмотреть, конечно. Видите, здесь каштаны и птички. Воробушки, да? Воробушки. Ой! Такие воробушки тут летают. Смотрите, банан растет. Груша растет. Только ее нельзя трогать. Найн. Кушать только ее нельзя. Ладно, не рви. Это чужая груша. А еще когда залезаешь в интернет ночью, когда твой ребенок спит, начинаешь читать все эти прелести. Ну, вообще можно, мне кажется, свихнуться. Кучу диагнозов понаставить, придумывать себе кучу всего. И потом вообще не заснуть на ближайшие пару недель. Вот, поэтому я рада, что мы сходили к врачу, хотя бы я спокойно. Ну, потому что я неделю ждала, что пройдет. Не приходила. Вчера история. Я на днях выставила на продажу кое-какие вещи. Ну, не из одежды, а вот это, например, от Каста одеялка. В очень хорошем состоянии. Потом Easy Grow. Вообще как новый. Даже с упаковкой совсем. Потому что почти не ездили. Ну, вообще идеально. Лук был маленьким. И вчера я выставила на eBay и на Фейсбуке. И вчера очень странно, что на Артуру на телефон, а у меня указан его немецкий номер, да, присылают сообщение с ссылкой на вот эту штуку. И все это вечером, когда суматоха, когда вот так вот все, ну, не до этого, короче. И говорят, ну, типа, готова купить, кидайте карту, мы вам переведем. Деньги вышлите нам завтра утром. Я говорю, стоп, я говорю, Артур, что-то какая-то лажа. Во-первых, почему они не пишут на eBay, почему они пишут на телефон, почему они типа из Германии, а номер у них британский. Почему это мы пришли в наш кель? Хотите, кстати, покажу вам наше бомбоубежище. Ну, это конкретно наш подвал, где хранятся вещи. Что, зайка? Сейчас заедем, знаешь. Ты слезть хочешь, что ли? Поковыряться тут хочешь? Тебе интересно, что в подвале лежит? Сейчас мы вещи положим.
Здесь у нас стоит пластик, который надо отвезти завтра. Ну, зимние вещи сюда спускаем, чемоданы все стоят, я их уже подняла, постель гостевая. Здесь коробки на переезд или коробки, вот, например, чикой тоже надо выставить, продать. Что за это? Вот, и я говорю, ну это вообще как минимум странно, очень странно. Плюс почему такая суматоха, почему они пишут не на eBay, а пишут вообще непонятно куда. Давай мы с тобой вот эти памперсы еще возьмем. Что, зайчик? Это постелька. Постелька. Да, постелька. Почему пишут, просто принесла еще вещи Луиса, из которых он вырос, футболки, которые хорошо сохранились. Думаю, а вдруг кому-нибудь из моих братьев пригодятся. Я сегодня вообще в офиге, просто я так выгляжу ужасно, поэтому в очках. Пригодятся. Сюда поставлю. Вот, поэтому у меня здесь все хранится. Вау. Вещички хранятся. Потом есть какие-то вещички, которые нам напротив еще большие. Целый пакет, потому что то, что я сапоги купила Луису, 24 размер пришел, соответственно, они на весну пойдут. Вот. Здесь лежат. Кстати, хотела посмотреть, если на костюм лежит. Ну, вещи, которые мне очень... Плюс еще вот Маша отдала вещи тоже. Лука еще до них не дорос. Они 2 года. На 2 года. Это у нас тоже на 2 года. Ну, еще кофточки тут все Атилкины. Ждут своего часа. Куртка наша новая здесь. Шорты всякие. 86,92, ему большие. Там большие, поэтому они все здесь лежат. Да, браво, 90 размер. То, что родители покупали, кто-то дарил. И все это у нас Луиджи еще велико. Вообще 98. В общем, да, целый пакет вещей лежит еще. Новых вещей, которые надарили, но которые не по размеру. Как сапоги, которые я купила, но они не по размеру. Кстати, те сапоги, которые я вот сейчас купила, мне даже больше нравятся, чем эти элефанты. Они помягче немножко. Там, да. Потом у нас здесь елка лежит. Елка, потом пасхальные украшения, елочные украшения. Артур, шары, ну шаров и здесь, и там в коробках, где-то везде шары. Да. Это одеяло. Сапоги мои резиновые. Это зимняя одежда. Куртка, из которой Луис вырос, тоже думала ее выставить, потому что она стоила там $120, что ли. Да, одеяло это. Так, я еще хотела оставить здесь переноску, потому что дома она мешается. А с ней мы не ходили. Сейчас зимой вряд ли будем еще куда-то ходить. Вот коробки с такими книжками. Потом вот надо тоже мезу выставить опять на продажу. Из игру кокон, с которого Луис вырос. Все это вот у нас спускается в подвал, хранится здесь. Слава богу, что есть подвал. Все хранилось, как в России, на балконе. И на балкон было бы не выйти. Вот еще зимний тоже кокон на его висит. Старый фен, который не работает, тоже надо отвезти на свалку. Баллон тоже на свалку. Сейчас, кстати, вам покажу про бомбоубежище, я же говорила. Ключик у нас один подо все, под все двери в подвал, Я, кстати, делала где-то обзор, но я думаю, что после отпуска сделаю более доскональный обзор нашего дома. Вот это вот бомбоубежище. Все дома в Швейцарии оборудованы бомбоубежищами на случай войны. Смотрите, какие стены
широкие. Ну, здесь вот тоже кейлер с вещами. Кому-то менее повезло, чем нас отдельно, да, здесь вот не все такие видимые. У нас отдельный кейлер, который закрывается, не видно, что там где лежит. Все, поехали, да, Лука? Мы все забрали. Очки почему-то я сюда кинула. Да, людей не пугать. Ну, вот в каждой квартире есть либо такой келлер, который я вам показывала, деревянный, либо как у нас за отдельной дверью. Оп. Давайте выходим. Сейчас загорится. Датчик не срабатывает, пока не вышли. Господи. Там, кстати, у нас постирочная, плюс гараж и гараж для велосипедов. Ну, мало оставляют велосипеды, сейчас коляска туда не пойду уже. Потому что все в основном оставляют на улице. Либо даже кто-то дома хранит зачем-то. Ну вот, они начали звонить, возвращаясь к тому, как нас хотели. Артур даже коробку уже подобрал. Говорю, подожди, а в суматохе я еще родителям покупаю, бронирую тур. Параллельно звонят родители Артура. Луис просится на улицу, залез в коляску, не вылезая. Пошлите гулять. Артур только сошел с работы. И вот это вот требует мне срочно, там вот мне позвонили, написали, я говорю, стоп. А при этом я хочу кушать, при этом Луис кричит, пошлите гулять, сел в коляске, полчаса сидит. Ну и все, и я говорю, подожди, давай, все, отпусти, пошли прогуляемся, да, по порядку, иначе мы сейчас взорвемся, я взорвусь как минимум. При этом мне еще Луису надо, конечно, там смотреть. Ну и потом, когда он залез, я говорю, загугли номер, оказалось, что это мошенники. Я говорю, ну, у меня просто была похожая ситуация. Сейчас мы домой зайдем, я разденусь и расскажу вам про эту ситуацию. Рассказываю быструю историю. Когда я уезжала из Петербурга, у меня в квартире был матрас киевский. Он был новый достаточно. Я думала его продать, там, 5 тысяч. А поскольку мне срочно надо было съехать, я выставила на eBay, мне точно тоже стали писать. О, кидайте карту, мы вам перечислим деньги, на следующей неделе заберем. Я говорю, что за лажа? Я говорю, кто так вообще работает? Я говорю, что значит заберете? Вы даже не хотите фотографии, там, ну, поближе, может быть, он обоссанный, там, или еще что-то. Не-не-не, типа, нам нормально, давайте это. Ну, и я также пробила номер, оказалось, что это мошенники. Не знаю, что они там делают с картой, когда узнают номер карты и владельца. Ну, как бы суть такова. И здесь я тоже сразу заподозрила, что что-то не то. Ну, и как оказалось, что да. Так что осторожно, в Швейцарии тоже есть мошенники, точнее в Германии, потому что у меня аккаунт зарегистрирован на немецкую сторону. На швейцарскую. В Швейцарии как-то eBay не особо, здесь больше Рикардо, eBay не очень популярен на данной ситуации. А вот все, что там продавала, это молокосос, что еще там? Кокон, все это в основном. Хотя нет, Кокон, по-моему, на швейцарской стороне был через Рикардо, а молокосос вот на немецкой стороне. Ну, короче, да. Будьте аккуратны, если вы проживаете в Германии или в Швейцарии. Здесь тоже есть мошенники. Вот. Я тогда в итоге вообще забила на матрас, оставила его в той квартире, сама уехала. Но у меня не было времени, у меня не было возможности увозить этот огромный икеевский матрас, толстый такой, 20-сантиметровый. И куда увозить. И мне проще было его оставить, нежели давать кому-то карту, чтобы потом все мои деньги и сбережения были аннулированы. Вот. Так что так. И здесь вот я тоже спустила все в подвал, потому что, ну, сегодня уж явно не тот день, когда кто-то из нас, Артур или я, побежал бы в 7 утра на почту отправлять кому-то куда-то зачем-то бэушный
я не знаю, как это назвать, утеплитель, одеялка за 40 евро. Чтобы потом наши счета оказались пустыми. Вот. Все. Целую. Я еще поснимаю сегодня и завтра, и, в принципе, в эти дни расскажу, что да как. Сегодня мне должна приехать Настя, забрать ключ, вот, чтобы потом получить корреспонденцию. И потому что Артур заказал посылку, а у нас посылки лежат внизу, когда приходит. И это оплаченная посылка. Будет очень обидно, если она вдруг пропадет. И вот так. Поэтому я оставлю ключ. Мне так спокойнее, что здесь будет у кого-то ключ, что ключи не закрыты дома, запасные, и не с нами в Испании все оставшиеся. Так, Луйку сейчас, наверное, пораньше сегодня ложу спать, потому что он встал почти в 6 утра вместо 8 привычных. Сейчас смотрит мультик. Я пошла собирать чемоданы. Ох, что, дружочки, Тюшка уехала, собираю чемодан, собрала вещи Артура и мои. Луйка проснулась, красавчик мой. Сейчас будем Луйкины вещи собирать, да? Пойдем выберем, какие твои вещи возьмем. Пойдем? Пойдем выберем. Какие ты вещи хочешь с собой на юг взять? Смотрите, у нас, видимо, дождик сейчас ливанет, так потемнело. Зайка, я здесь, котенок. Котенок? Сейчас купила ему еще одну футболку такую, Animal. Ох, так, такую футболку 4,99 стоила, еще пару шорт. Ножки вверх, ножки вверх, ножки вверх, ножки вверх. Молодец. Браво, браво. Папа ушел, да, уже. Тебя не дождался. Пока тут маршируешь, идешь. Что там, фонтанчик? Солнце, пойдем. Опа, опа. Сад. Пчелки летают туда, цветочков много. Пойдем. На цветочки всегда пчелки летают. Луи нельзя. Луи, Найн. Найн. Идем. Ком. Луис. Луис. Ну, руками-то не надо. Сейчас ждем поезд на Базель. Сейчас поезд приедет. Мы поедем на поезде. Ты забыла уже, наверное, как на поезде ездить, да, Луис? Тебя на поезд взяли, да? Ну-ка, никто там ручкой не машет. Пока-пока. Чао-чао. Ту-ту, да, на поезде. Давно не ездил на поезде, да, Зайка? Может, абонемент все-таки купить, поездить? Нет, это какая-то Биби.
Пересели на 50-й автобус в Базеле. Стоим башни. Рожбашни стоят. Сейчас поедем. Лоис первый раз на автобусе поедет, да, Лоис? Второй раз. Сейчас поедем. А, вы знаешь, где ездила на автобусе? В аэропорту, когда Шаттл. да, до шаттла. Ну, там набито все. Нет, там автобус. Такие, которые отвозят до самолета. Надо было туда не. Розовая? Да? В розовом? Ну, наверное, потому что он не на тот сел. Потому что он не на тот сел. Вот такой, что хороший он тебя смотрели. Ну как тебе у нас? Держи ногой, пожалуйста. Коляску ногой держи. Vous faites la porte numéro 40 pour le vol EasyJet 11. На поезде поедешь? Мы таки собрались. Merci, je vous souhaite un bon vol. Пустыня, камни, камни, зелень, да? Такой оазис. И виллы. Ты видишь, да? Через камеру лучше, наверное, видно. Такая площадка, да? Там бассейны. Давно уже не были туда. 3 года.